Вот мы пришли в ресторан. Это Коля сделал коника. Ну что-то он такой неряшливый. Потому что люди придурки. Вот, они с ногами лезут сюда. Да. Покажешь, как они залазят? Мне сказал заказчик, что сюда садятся тети, ноги так свешивают. Ага. Ну как это? Ну кто как может развожаться. Вот конь у вас не умывака. Был такой розовенький, красивый. Ну возьмите его. Я может... думал, вот инструкцию надо сделать, но это вот так делается. Я ничего не запачкал. Как можно запачкать это? Так глянь, ноги, они, видишь, они, смотри, а кто-то землю, нос. Ну, это ж быдло. Конченые. Да, ну они же пришли погулять. А вот смотрите, беседка. Вот так беседка выглядит, видите. Ох, какой, смотри, по газону. Смотрите, какой армянский грибок. Смотрите, глазки, не ходить, ехидны. С Кавказа по газону не ходить. Видите, смотрите. Все ходят. Ну все ходят, ну я тоже, как я сниму? Ну все же туда идут. Да. Просто не по фэншую сделано, Коля. Ну я его не ставил. Нет, ты вот эту дорожку сделал по фэншую. Фэншуй не мог. Так, вот смотрите, видите, как они поварили каркасы, пока не подбили потолки. И смотрите, вот будем вот такая беседка. Они кушают уже здесь, Коля? А? Уже и кушают здесь люди? Конечно. Да? Уже Ну, все снимают и полностью. а сколько стоит беседка сегодня? Тут, наверное, от людей. Ну вот видите, то есть вот в эту беседку, вот так она выглядит. Смотрите, какая просторная, хорошая беседка. И все, профнастилом закрыли, закрепили. И вот смотрите, а мухи что сюда прилетают, да? Ну, походу, что он, смотрите, сколько. И окна открытые, да. Ну вот а стол с чего? Столы обычные, да, деревянные. То есть, ну понятно. Вот лавочки такие, вот беседка сделанная. Смотрите, по газонам не ходить. Вот такой гриб шикарный. Это Коля делал. Надо по телефону, может, кинуть ему по газонам не ходить. О, видите, какая у нас вот лавочка нашла здесь место. А доску ничего не прикрутили, да? А это вот такой вот фонтан-грот. Такой вот. И угол, соединили две беседки. Смотрите, вот так он работает. Вот просто, без проблем. И насос здесь есть или нет? Вот, смотрите, видите, так насос сделанный. Вот так он включается. Кнопочка и сток есть. Вот и все просто. Вот смотрите, такая тачечка. Ну что-то здесь уже сиденье вырвали. Здесь был пулемет. И, видать, уже, будем говорить, убрали его. А вон, видите, батуты. Смотрите, какое колесо. На нем качаться можно. И такая крепкая ветка. Вот такой мини-детский городок. Ну, тоже вот такой мини-фонтанчик. Вот так он выглядит. Видите, работает. Рыбу уже убежали, да? Съели рыбу. Наверное, съели. Заподзировать? Давай, да. Вот. Колина работа. Вот так она выглядит тоже. Вот так вот можно делать. И дома. Мини-фонтанчики. Смотрите, камни вот такие вот. И с пенечком вода льется. Гидроизоляция. Цветочки растут. А вот смотрите, какая беседка тоже. Кондиционер. Здесь вот такой полы. Я не помню, это линолеум или это кафель такой. Смотрите, плитка. И представляете, какая качественная беседка получилась. И вот здесь можно компании день рождения заказать. А вот это Коля сделал вот такой вот каминчик. Ну, он барбекюшка, обманка такая вот, видите. Вот так оно горит. И там вентиляция идет. Смотрите, даже огонь там видно горит. Представляете, как он красивый. И птичка следит за порядком. Вот телевизор. То есть можно снять, арендовать вот такую комнатку. Вот
сюда мини-беседка. И на улице можно, вот видите, пристройка есть вот такая, и можно и летом сидеть, если дождик, можно сюда спрятаться. Вот смотрите, вот так вот выглядит вот такой камин. Сколько ты его делал, не помнишь? Дней 5, да? 6-7, Ну, короче, неделю. Вот Неделю, да, с покраской. за неделю с покраской Коля сделал этот камин. Ну да, наверное, дней 5. Я его день варил, день мазал, день делал, день красил. 4, наверное. Ну, вот хотел такой. От мастерской Колесникову я кинул вам подборку эскизов, вот которые там, на которых опираясь, вот смотрите, уникальный там и фэнтези, и ну, вообще нереальный, вот даже со спальней, с будуарчиком на камине. То есть ну, есть очень гениальные художники, которые могут это нарисовать, и что-то полезное можно с этого взять. А эта подборка, видите, кто-то сделал такой декоративный камень, дерево, смотрите, и кладка кирпичная, все это он вместе завязал, получилась интересная работа. А это вот такой вот какой-то грот пещера, и в ней какой-то камин стоит. Смотрите, кладка кирпичная, сделана ну, стационарная и оформлена арбитоном. А это вот чисто арбитон, только там топка стоит, фирменный камин. Ну, я не знаю, он натуральный камин или просто там стоит газовый камин, сейчас или просто электрический, то есть, ну, так не разглядеть. Вот тоже смотрите, какой арбитон, или как его назовем, декоративный камень на высочайшем уровне. А это вот пни, это уже наша наработка, видите, такие низкие барбекю, которые можно возить на машине под мостами, чтобы они проходили. А это вот я вам, ваш блогер, позирую, и рядом, смотрите, мне домовичок на русской печке подсвечивает.